Если мы говорим про косметический ремонт, то косметический ремонт предполагает в основном изменение внешней составляющей, то есть косметики, то есть замену обоев, замену плитки, раковины и всего остального. В этом случае стоимость чистовых материалов будет, конечно, большой, но на черновые вы потратите очень мало, да? И вам нужно будет 1 или 2 раза сходить в строительный магазин, купить клей для обоев, например, клей для плитки, несколько ведер, шпатель и так далее. В принципе, вся работа по косметическому ремонту будет сделана, условно говоря.